Пара 114. Еріка Скурту, В'ячеслав, Гамаюнов, місто Одеса, спортивного танцю, місто Южне, Курс танцю молодість. Пара 90. Беатрічія Балан. Єлизавета, Соловйова, Станіслав, Сіднєв, місто. місто Одеса. Отлично, хорошие домашние да, хорошие пары, сильные соперники, вообще очень интересный конкурс. Ну, будем рассказывать друзьям, наверное, да, что на эти соревнования стоит поехать, потому что тут хорошая организация, можно спокойно посмотреть, отдохнуть. Мы паре, вот с этим принимала еще раз, а я первый раз так. Ну, я считаю, что это хороший турнир. Сегодня у нас было достаточно пар. И мне понравился турнир например. Эти пары у нас на, осталь... на всех остальных турнирах есть. Так что сегодня у нас еще чемпионат Украины будет, так что я считаю, что пары достойны Техника. Мне кажется, я считаю, что у нас больше местность взаимодействие в паре, артистизм. Да, да. Главное, что было хорошее настроение. Все остальное не важно. Да, в зависимости от настроения и понимать, что я тоже себя настраиваю, что я лучше на паркете. категории юниоры Один е класс. Змагання бере! Я в южном первый раз на этом турнире. Но мне очень нравится, потому что, ну, может, там зал чуть-чуть поменьше, но на сцене так проходят турниры, наверное, довольно-таки редко. Ну, мало где есть такие сцены большие, где можно проводить такие соревнования. Но я думаю, что в тесноте, но не в обиде. Все пары имеют место и танцуют. И, и очень, я думаю, что очень хороший уровень, особенно сейчас танцевали юниорские пары, ну, даже, наверное, в 12 было трудно выбрать, и Получились, наверное, пары, которые были достойные попасть в 19, но им, конечно, уже не получилось, и не было возможности бороться дальше. Но думаю, что хороший турнир, и я желаю, чтобы этот турнир развивался, и он, конечно, ну, хорошая погода, красивый дворец, судейская коллегия тоже, опытная. Я думаю, что это достойный турнир. Это, наверное, основная, основные пары украинские. Есть немало пар молдавских. И, но это все страны, которые развиваются хорошо в спортивных танцах. И, и, уровень спортсменов, он высокий, вообще высокий. Он, там, кто там первый, второй или третий, не так важно. Но, но самый уровень соревнований, я думаю, что высокий. Может, только стран маловато. Я бы пожелал, чтобы сюда приехали все, потому что это и красивое место и, и хорошее соревнование. Думаю, что они достойны, чтобы минимум 12, пар, 12 стран участвовало на этих соревнованиях. Я думаю, может, что-то улучшить не, не так уж особенно надо. Это все хорошо. Просто надо развивать турнир и... Может, есть возможность переселиться вот на этот большой зал, который напротив. И тоже, конечно, это очень важно, когда большой зал, большие соревнования. Но я думаю, что они, эти соревнования будут развиваться. И они уже сегодня девятые, так на юбилейный десятый может приедет больше пар и больше стран. заході будуть змагатися пари за номерами 47. Ми на цьому змаганні вже на перший раз, вже десь десятий раз, ми їздимо. Ну, дуже цікаво, дуже сильна конкуренція. Змагаємося два дні по різних програмах. Ну, тобто, цікаво. Подивилися місто, вже знаємо. Тобто, стараємося. Дуже добре, зайняли дуже кращі місця. Очень сильна конкуренція, дуже сильний конкурс. Много стран учасників. Алдова, Ангел. Україна, ну і множество другів. Саме найсельйозніший суперник це, напевно, конкуренти там, з Молдови, з Англії. — тому що теж більш досвідчені пари, ну тобто сильні конкуренти. На перше місце не завжди чесне. Ну і щоб здобути перше місце, треба дуже сильно постаратися, поборотися. Тобто Ну, є певні нюанси, де перше місце, зокрема, не буває чесно. Ну, є певна там, корупція, можливо, серед суддів там, кожний свою пару ну, старається пропустити. Ну, але треба змагатися, треба виглядати на голову сильнішим, щоб бути першим. Мы бываем действительно на многих конкурсах, ну, организация не самая плохая, действительно, все очень хорошо организовано. Ну, мне понравилось, по крайней мне мере. Тоже, здесь сильные соперники, ну, да, здесь сильные. съезжаются пары из Польши, из России, даже некоторые молдаване. пары. Здесь молдаване, да, тут очень есть с кем посоревноваться. Пар. Сегодня были очень сильные соперники, приехали из многих стран, было сложно, но мы сегодня были в полуфинале и в финале, и было интересно и мы все-таки выиграли. Я считаю, что пары были на этом конкурсе очень сильные и будут сильными. Мне было очень интересно танцевать, сражаться даже. Многие пары очень сильные были и было очень захватывающе. Когда ты стоишь, ноги подкашиваются, уже стоишь, уже не можешь, тебя трусит. Такой стоишь, так шестое, не мое, пятое, не мы, четвертое, фух, не мы, третье, нет, не мы! Второе нет. И тут начинаешь понимать, что это ты, и начинаешь радоваться, кричать, улыбаться, и все, все. такое непередаваемое вот. Я перед выходом на паркет вообще сидела на, на стуле и думала о чем-то своем, очень сильно нервничала. Волнуешься о том, о каждом танце, как ты его станцуешь. Музыку ли он будет получаться, или правильно ты сделаешь движение? И, или понравится твоему тренеру это. И, конечно, это очень волнительно. Я как партнер, я веду всегда пару, то есть я главный в паре. Это независимо от того, ли старше тебя партнерша или младший, я все равно главный, я веду пару. Конечно, ты и волнуешься из-за себя, и за свою партнершу, и как мы это станцуем вместе. И волнение все равно остается. Змагання вже проводять, мають свою традицію, мають свої позитивні сторони, мають хорошу оцінку. Розростаються змагання цього року. Більше представництво країн, так що приємно приймати участь в тих змаганнях. І по категорії молодь відбуваються змагання календаря міжнародної федерації танцювального спорту, де танцювальні пари отримують рейтингові очки і відповідно фігурують на певному місці в світовому рейтингу. І що приємно, що останні змагання. В Одесі відбувалися два роки тому, а в Южному вже третій рік підряд відбуваються змагання такого рівня, і дуже хороший склад буде танцювати. Україна виглядає дуже непогано, враховуючи ті моменти, що зараз складно з поїздками, складно з представництвом від інших країн і. Конкуренція до доходу, до такої степені, що Україна в особливо в дитячих категоріях ювінали, два юніори один показує чудові результати на міжнародній ірені на самих престижних світових змаганнях. А в віковій категорії дорослі танцювальні пари України стали попадати в півфінал, в десятку кращих в світі. Це приємно і це дає приносить у такі змагання свої результати. The set, see. Alina, Bronze, Я вам хочу сказать, что я много лет меня приглашал организатор, но так в силу занятости мне не удавалось приехать, но приехал в ваш город, именно сюда, в Южное, ну мало того, что я просто влюбилась в этот город, но ну, организатора соревнований я знаю очень давно, поскольку это мой коллега, это член президиума, это очень уважаемый человек нашей федерации, очень опытный человек, и увидев сегодня этот турнир, который он проводит, кстати, проводит его девятый раз, он постоянно проводит его в канун Дня Победы, вот, и я считаю, что у него очень хорошая организация, он очень ответственный, очень порядочный человек. И я думаю, все дети и все родители, которые приезжают к нему на этот турнир, во-первых, они окружены заботой, вниманием. Ну не, и всех встречают. Но ну, в общем высочайшая организация и очень хороший уровень турнира. Во-первых, очень высокий уровень судей, несмотря на то, что у него сегодня просто в международной федерации только ВДСФ Опен Молодежь. И тем не менее, он приглашает достаточно высокий уровень судей. И поэтому это говорит о статусе турнира, который из года в год растет. У нас просто очень много турниров. Здесь, конечно, хотелось бы, чтобы было немножко больше пар. Но, тем не менее, э, Ноник Валентин Владимирович просто потрясающий организатор. И дай бог ему здоровья. И еще не один турнир в этом вашем прекрасном городе. У этого турнира есть большое будущее. Я думаю, что он вполне может проводить и более брать взрослые категории, ВДСФ, взрослые, по латине и по стандарту. Ну, это вопрос будущего. Просто у нас... Последние вот буквально накануне все выходные огромные турниры. И уже просто физически в конце года и пары подустают, и родители. Вот. И тем не менее, все-таки сюда приехали. Я думаю, что, во-первых, отношение города к этому всему. Понимаете, властей города, скажем так, это поддержка и вашего самого главного предприятия этого города. Это, конечно, ощущается везде, но я уже не говорю о ваших ценах, это просто поражает вообще. И просто... Но настолько приятно сейчас в этом городе, я просто думаю, что мы, наверное, не в тех городах живем. То есть мы просто по-хорошему можно позавидовать людям, которые живут в этом городе. А детям я хочу только сказать. Ребята, у Ноника отличное отношение, и он очень хороший организатор. И хочу пожелать всем, чтобы как можно больше детей приезжало на этот турнир. Потому что здесь действительно вы приезжаете на праздник танца. Вы здесь можете... Увидеть и уровень пар, и уровень организации, и уровень отношений к спортсменам такой, как должно быть. Не на каждом турнире такое, к сожалению, есть, но здесь э, Нонику Валентину Владимировичу это удается. Я очень рада за него.